конкурс. Дети читают стихи для лабиринт.ру. Макарова Настя, 6,5 лет, город Гусь Хрустальный. Александр Блок, сочельник в лесу. Ризу накрест обвязав, свечку к палке привязав, рит ангел невелик, рит лесом светлолик. В снежно-белой тишине от сосны порхнет к сосне, тронет свечкой сучок, треснет, вспыхнет огонек, округлится, задрожит, как по нитке побежит. Там и сям, и тут, и здесь зимний лес сияет весь. Так легко, как снежный пух, Рождества крылатый дух озаряет небеса, сводит праздник на леса, чтоб от неба и земли светы встретиться могли, чтоб меж небом и землей загорелся луч иной, чтоб от света малых свеч длинный луч, как острый меч, сердце светом пронизал, путь неложный указал.